3 правила, которые должен знать каждый родитель. В последнее время ко мне стали обращаться родители с жалобами на то, что у ребенка возникает ложный круг, бывающий кашель, сиплость голоса. Как действовать в этой ситуации, сейчас расскажу. Первое правило, которое должен знать родитель: не использовать ингаляции с беродуалом. Второе правило: не наливать в небулу с пульмикортом физраствор. Третье: не использовать пульмикорт длительно. То есть пульмикорт мы используем только в момент ложного крупа. Как? Читай в описании.